Я на прошедшей неделе установил у себя новый Fireplace газовый. И я не могу нарадоваться. Решил поделиться. Во-первых, он здоровый. Он 86% efficient. Американский, делают его в штате Вашингтон. И он абсолютно обалденный. Я просто для сравнения решил быть и оригинальным и поставить бутылку вина, чтобы посмотрели, какой он на самом деле здоровый. Он называется 616, 616, потому что вот это стекло, у него 6,16 инчей площадь. Делает его компания Fireplace Extraordinary. Тут у него документация есть. 86% efficient. У меня это Fireplace Insert. Insert, то есть здесь можно поставить, подальше отойду. Смотрите, какой он здоровый. Как он классно смотрится на стене. Здесь можно... У меня был деревянный, и я устал от дров, от постоянного вони. И я установил у себя газовый, и не могу нарадоваться. Здесь можно выбирать разные бэкграунд, разные log sets. И он не дешевый. Я вам покажу, что он стоит. Вот у меня sales order. В принципе, это 5 штук. 5,39 с установкой. Здесь пришел человек сначала, померил все, потом я им сделал депозит, они быстро сделали, через 4 дня уже все было готово. И как он устанавливается? Он устанавливается вот так. Здесь идет 2 трубы, интейк для нового воздуха. Он не берет воздух из дома, он берет воздух с улицы, и экзост делает на улицу тоже. И у него абсолютно классный, сейчас я поставлю сюда, remote control. Смотрите, какая штука. Это все можно делать раз и выключить. А можно сделать раз и включить. У него все функционирует, посмотрите. То есть у него 3 горелки. Первые 2 работают вместе, а третью можно отключить. Можно включить. У него стоит фен. Смотрите. Вот фен. Сейчас он off. А я сейчас сделаю, включу его. У него 5 скоростей. На 5 будет уже на 6 сдувать. Но мы не будем до этого доводить. До экстрима. Мы оставим его на 2. Почти не слышно. На 3 тоже не слышно. Когда стоишь у меня здесь телевизор рядом, он его не глушит. Я пока выключу, чтобы меня он не глушил. Я же важнее телевизора. Подсветка сзади. У нее тоже 5 скоростей. Скажем так. Ее можно полностью погасить. Вы видите, она гаснет, да? И погасла. А можно включить. Можно включить. У него есть смарт-функции. Но сейчас я здесь стою, и здесь невозможно стоять. Жара вообще обалденная. 86% efficiency. Посмотрите, какая красота. Посмотрите, какая красота. Народ. Посмотрите. Мне дрова надоели. Внизу, если видите, поджарки от дров. Как я от этого устал. И от вони. А сейчас поставил себе газовый. И нарадоваться не могу. Решил поделиться. Решил опять-таки быстренько поставим бутылочку вина, чтобы все посмотрели. Какой он. Красавец. Он здоровый. Вот эта плитка, видите, это, да? Каждая плитка это 18 инчей. И он какой красавец. Вот всем рекомендую покупать американские Fireplace. Газовые, любые. Качество сделано в США. Не дешево, но того стоит. Окей? Всем пока.